Братья и сестры, это растение шандра называется. Это конская мята. Ну и что лечит это растение? Смотрите, я вам прочитаю, ладно, братья и сестры? Шандра лечит астму, удушье, болезни груди, удаляет слиз и влагу, открывает закупорку печени и селезенки, вызывает менструацию и выкидыш. Она помогает при грыже, изгоняет глистов. Еще. При местной и во внутреннем применении излечает застарелую экзему. Еще, у вас если бронхит, сделайте как чай, ну по 100 грамм, утром и вечером, глотками, в горячем виде, глотками, с медочком немножко. А если у вас аллергия, мед надо прокипятить, да не бойтесь. За несколько дней бесплатно самый упорный кашель уйдет с помощью Аллаха с вас. Шандра обыкновенная, конская мята.